Вітаю вас, шановні Сьогоднішній гість студії Олексій Юрійович Савченко, президент громадської організації за Чернігів, президент футбольного клубу Десна, партнер, голова спостережної ради, партнер банку. Вечір добрий. Здравствуйте. Перше питання Олексій Юрійович, стосовно футбольного клубу Десна, підсумки діяльності за 9 місяців відтоді, як ви стали керувати. Якісь плюси, якісь мінуси, досягнення, що плануєте робити? Вот таким чином. Ну, непростой вопрос. За минуту не расскажешь, буду стараться. Результатами работы клуба на сегодняшний день я доволен, вот, потому что считаю, что поставленные мной задачи на сегодняшний день мы и моя команда молодая мы выполнили. Это первое. Второе. Конечно, хотелось бы сделать больше, хотелось бы сделать ярче, вот, но не всегда так получается, не всегда получается то, что мы хотим. Ну, ничего страшного, у нас же впереди еще целая жизнь, поэтому я думаю, что мы своими результатами, своими достижениями покажем, что мы можем сделать. Потому что, как говорил Шопенгауэр, в жизни если думаешь, что не посмеешь, значит не решишься. В поединках жизни не всегда побеждает самый быстрый или самый сильный. А рано или поздно побеждает тот, кто считал себя на это способным. На вашу думку, кто перемогает? Особистец, тренер или команда, группа людей? Это одно целое. Это одно целое. Это то же самое, как отношения, я думаю, в семье отношения с близкими людьми. То есть одно, не может тренер существовать без команды, и быть отдельным от команды. Точно так же не может команда быть отдельно от тренера. И в этом огромное спасибо Кучеренко. Вот у нас, я считаю, что он на своем месте находится, человек своего дела. Угу. И слова прежде всего. Он вместе со мной переживает, вместе со мной расстраивается, когда мы проиграем, вместе со мной радуется. Вот, так же наивно по детски, как все. Вот. Огорчається, когда ми не отримуємо того результату, який би хотіли. Тобто, в принципі, достатньо дуже много таких у него качеств человеческих. І за це огромне спасія. Мрія вийти до Прем'єр-ліги. Це мрія наступних декількох місяців, років, чи це така вже віддалена мрія. Ну, чому? Дело в том, что сегодня это пример лиха, да? вчера это была высшая лига. Если говорить о том, что развивая любое производство, любое предприятие, то ли там завод, то ли там, я не знаю, там какой-то крупный бизнес, с, связанный там с дистрибьюцией, там чего-то и так далее, каждый человек мечтает достичь своего, так сказать, ИПГ. Вот. И мы то же самое перед собой ставили задачи и ставим задачи определенные. Но есть ряд технических вопросов. Ни вчера, ни сегодня я не поставил и не поставлю задачу перед командой выхода высшей лиги. Но никогда я не поставлю еще и задачу перед командой не играть. То есть если футболисты смогут таким составом и так далее, победить, доказать свое место в чемпионате. Вот. И это, я думаю, объективное будет решение. Будем тогда бороться. Я не вижу с этим никаких проблем. А если сегодня говорить о том, что э, плюсы какие в премьер-лиге, от высшей лиги, так плюсы заключаются в том, что ну, обязательно должен быть там, бюджет порядка 5-7 миллионов евро. Вот. Обязательно там, взнос миллион долларов должен быть. Вот. И обязательно должен быть стадион, и обязательно должна быть своя база, инфраструктура, там, где тренируется детская юношеская спортивная школа, вот, которая обязательно должна быть находиться при профессиональном футбольном клубе. Вот. И, естественно, футболисты и также легионеры. Но для того, чтобы играть в высшей лиге, соперничать с теми командами, которые есть, в любом случае нам нужны легионеры. Вот. И для этого нужно покупать футболистов. И, знаете, в тех условиях в которых на сегодняшний день находится команда и, и они желают лучших